Запатентованный пояс – лишь одно из нескольких приспособлений лечения храпа. Проблема восстановления нормального дыхания во сне достаточно сложна, сообщает разработчик устройства Сергей Ли. Основной причиной недуга считается сужение верхних дыхательных путей во время сна. Дело в том, что когда человек засыпает, особенно на спине, мышцы расслабляются и нижняя челюсть западает. Тем самым язык блокирует дыхательные пути. При частичной блокировке дыхательных путей возникает храп. При полной же остановке дыхания возникает так называемая апноэ или остановка дыхания. По словам специалистов, чтобы перестать храпеть, достаточно спать не на спине, а, например, на боку. Эту проблему и решает пояс доктора Ли. Изобретение выглядит следующим образом. В нем имеется специальный бампер, который не дает переворачиваться на спину, ремень, который крепится на талии, и лямки, которые крепятся на плечи. Сергей Ли занимается разработкой еще одного приспособления от храпа. Это капа со специальным механизмом. Даже при положении лежа на спине она поможет избежать западания нижней челюсти. При этом спасти от храпа могут и подручные средства. Пришивать к спинке своей ночной рубашки вот такие теннисные мячики. Эти теннисные мячики будут доставлять дискомфорт человеку, когда он будет переворачиваться на спину и ложиться на эти мячики на спину. Свои устройства Сергей начал разрабатывать в 2017 году в США. Он выиграл грант Фулбрайт и уехал в Бостон. Хотя исследовал эту тему еще в Алтайском медуниверситете, который, к слову, закончил с отличием. Последнее изобретение, которое получил он, для меня было несколько неожиданностью, хотя, будучи в аспирантуре, основу этой темы положили, но инициировал это направление он сам. Поэтому я только поддерживал его идеи, которые вот сейчас вылились в столь успешное завершение. Храп может угрожать здоровью человека, поэтому эксперты рекомендуют обращаться с этой проблемой к сомнологу. Врач поставит диагноз и назначит эффективное лечение. Артем Тарасов, Анатолий Фукс. Новости.